Всем привет, друзья, канал Мусталим. В работе у нас Nissan Qashqai. Автомобиль приехал к нам сделать шумоизоляцию салона. Салон мы разобрали, краткий обзор штатной шумоизоляции. Вот небольшой кусок вибропласта на полу в багажнике по небольшому квадрату нанесено на задней арке. Это одни из самых шумных мест в автомобиле. Крыша эти голый металл. По дверям смотрим. Слышите, как звенит металл. Ни единого куска, ни шума, ни виброизоляции нет. И пол салона. Также передняя часть кое-где обработана, задняя часть голый металл. Владелец жалуется, что мы автомобиль. Подготовим поверхность и приступаем исправлять. Закончили клеить вибропласт на Nissan Qashqai. Проклеен у нас пол в багажнике. Проклеены задние арки тщательно прокатываем валиком. Проклеена также крыша. По дверям нанесли первых два слоя, всего их будет 3. Первый слой — внешняя сторона металла, вибропласт. Второй слой — внутренняя сторона металла, также клеен вибропласт, 2 мм толщина. Закончили работу по проклейке пола в салоне. Продолжаем работу. Друзья, закончили клеить шумоизоляцию на Nissan Qashqai. Проклеен шумопоглотителем пол в салоне. Также обработан пол в багажнике, задние арки. Проклеена крыша. Третий слой, который мы клеим в дверях, мы наносим на дверные обшивки. У нас шумопоглотитель, толщина его 15 мм. Собираем салон, проверяем. Автомобиль готов. Ставьте свои комментарии, подписывайтесь на канал. Всем пока!